Здравствуйте, друзья! Меня зовут Бородач с маслом. Не понял. Так, друзья, подождите. Я сейчас к вам вернусь. Теперь можно продолжить, друзья. Давайте покрутим рулеточку. Крутанем ее как следует. Надеюсь, выходит что-то полезное. О, 2 бриллианта. Ну, неплохо. Переходим на остров растений. Итак, друзья, мы тут. И теперь можно собрать монеты и приступить к монстрам. Итак, бесполезный тирокс нам не нужен. Мы его, собственно, высекаем. Ну, и получилось. Переходим на остров Холода. Так, друзья, вот мы на острове Холода. И я хочу поздравить вас с Рождеством для православных. И кто вообще отмечает Рождество? Кто это? Наверное, редкая конвушка. Наверное. Скорее всего, редкая конвушка. Остров воздуха. Ой, я забыл запись выключить на время остров воздуха. Ладно, соберем монету и мы продолжим. Давайте соберем загадку. Я не знаю, что мне дадут, поскольку никакого звука не было. Ну или повышенное время инкубации, или повышенное время владения, или повышенный шанс на костюмы. Ну или яйцо. Сокращение время скрещивания. Ну, прикольно. Кратковременный положительный эффект. Так, у нас тут помпоны получилось. Высечь мы ее не можем, поскольку нужно открыть потенциал этого монстра. Я не хочу раскрывать потенциал, потому что у меня нет ключей. Ну, это помпон. Да? И по идее... Да. Это помпон. Можно успокоиться. О, да, переходим на остров Водучки. Вот здесь у нас получился редкий многостук. И, конечно же, он никого не нужен. Ну, в принципе, логично. Кому же он нужен? Ну, и не получилось. Переходим на остров Земли. Так, друзья, давайте посмотрим, что это за костюм. Это бесполезный костюм. Пошел нафиг. Пингван. Переходим на огненное убежище. В общем, в инкубаторе была птица, и я спрятал ее в карабасах. Так, турбочайка у нас получилась. Теперь снова нажимаем вывести. И нажимаем кнопочку повторить. И нас вывелась птица. Переходим на огненное. И в общем, друзья, у нас здесь редкая чехарда. Если ничего ценнее не будет, то
Будем с чехардой. Давайте попробуем вывести эпическую конглушку. Сейчас спрошу у Алисы. Решил, короче, я эпического Савеникса. Тогда, короче, мне выяснил, что надо Винкера. И Клаву надо. Ну, не получилось. Переходим на остров Свет. Решил, короче, здесь эпического Шнобеля. Это пачка плюс скрицоколь. Что это? Сейчас выясним. Нет, к сожалению, это не Шнобель, это редкая пачка. Переходим на остров Псионики. Решила здесь вывести эпического Смидуба. Надо, короче, Карнидут плюс Шибни. Не получилось. Здесь, на самом деле, я не помню, кого уложил, на кого-то эпического. Не получилось. На этом острове мы не можем никого вывести, поскольку тут все забито, так что пропускаем. И на этом острове тоже. На этом острове пытаюсь вывести дополнительного сезонника, но не получается. Переходим на следующий остров. Ждем Церебра. И повторим. Опять не получилось. Зажигайте мне на факела на острове Эфира, пожалуйста. Наверное, в этом моменте уже никто не смотрит. Но, возможно, кто-то и смотрит. Вот, короче, мы на острове Мастерская Эфира. И здесь опять нужно попытаться синтезировать. То есть Мидмар плюс ужас. Опять не получилось. Ну, ёкаламане. Ладно, переходим на остров Мид. Так, сейчас я тут пытаюсь вывести редкого стамбанина. Но не получилось. На этом острове вообще ничего не получится, так что пропускаем его. На остров блинов можно, в принципе... Эти 4 зента сделали исключительно деньги. Так, на остров племен. На остров племен мы уже... Наше племя уже 194 уровня. Сейчас посмотрю. Да нет, не ходил. Я 44-го. Докуплей 60-го, Барсик 32-го. Ер 31-го, ФФ 17-го и Артем 6 черта 7 3-го. Ну, новичок. Вот это все вообще не люди. Они давно уже не играют в Machine Monsters. Так, давайте на коллизии песни там кое-что сделаем. Так, а почему тут никто не обучается? Не понял. Давайте обучим ужаса. Вот. Да. Давайте переходим на битву. Против. Что там против? Кто требуется? Нет, только однолимитные, что ли? Для этого подходит Брешок. Не хочу я против. Я хочу битву. То есть ужас, Сварливир, Геода. А вот Геоды у меня нет на острове Эфира. Еще и Шопа, Лисакс. Ну еще вот этот дебил.
Ну, пипец вообще. Давайте пойдемте, здесь все плавают. Попробуем пройти ее, что ли. Ого, какие сильные враги. Да ты чё? Я, конечно, то крутой 12 уровня. Но Харамень все-таки лучше. Все, четырехэлементники в атаку. Давай, батя, гигантское бульканье. Ля-ля-ля. Да слабенько как-то. Давай, Харамень. Прохладная вентиляция. Конгушка. Хоровой ансамбль. На. В голову. Давай в батю тебя. Гигантское бульканье. О, водослегуля. Батя, ты должен... Ладно, давайте харамнем его. Если харамень не продержится, батю пустим. Нет, харамень. Ай, давайте его лучше. Нет. Ну, батя, ну давай. На 1200. Хорош. Нет, мы так дальше не продержимся. Лучше диджа лучше прокачать. Ладно, с вами был Ваш Маслом. Всем пока.